Всем привет! Вы на моем канале, и с вами Соня. И да, что у меня такой радостный голос? Типа, я не знаю, что сейчас происходит, это жесть какая-то. Я уже снимала влог, как я иду в гости к Дане, потому что мы с ней хотим пойти в школу и все такое. И у меня сама выключается камера. И я прихожу к Дане, дверь у нее открыта, а дома ее нет. Я звоню, она сказала, что она пошла типа в магазин, ну и... Тут просто, когда я позвонила, я закрыла дверь, и тут начали какие-то звуки происходить. Дверь заклинила, я ее не могла открыть, серьезно. Сейчас вот я вам покажу. Дверь не закрыта на замки, ее заклинило. И тут происходят какие-то звуки. Блин, мне страшно! И кошка, она так странно смотрит. Дома совершенно никого. Я проверяла, может, это Дана сделала надо мной пранк, типа... нет, ничего. Вот. Я боюсь, я не знаю, что делать дальше. Я не понимаю просто вообще, что за фигня тут творится. Почему, когда я прихожу к Дане, вот Дана одна, ничего не происходит. Точнее, когда вот Дана дома с кем-то, ну, а не со мной, то ничего не происходит. А когда или Дана ко мне приходит с подругами, или я к ним, то начинает что-то происходить постоянно. Что за фигня творится? Я не понимаю просто. Тут какие-то звуки. Я сейчас пойду в другую комнату, потому что я не знаю, вот тут никого тоже нету, тут все спокойно. Тут кровать, которую Дана еще не заправила, блин, что за звуки? Я не пойду туда, я боюсь смотреть в ту комнату. Я просто боюсь. Я не пойду туда. Тут кошка, смотрите, как она туда смотрит. Она сейчас прям туда смотрела так. Вот, но там же никого. Вы это видите? Блин, мне страшно. Я в шкаф, я не могу, мне страшно. Блин, вот тут стоит пианино, вон там комната, но никого нету. Блин, что за фигня? Я не понимаю, что здесь происходит. Сейчас я пойду точно уже в шкаф. Вот, ребят, я уже в шкафу. Я не знаю, тут... Вон там щель. Блин, что за звук был? Капец, что за фигня? Кто-то на пианино играет. Я не знаю, что мне делать. Дана не берет трубку. Мне страшно, я не знаю, что мне делать. Помогите мне, скажите, что мне делать. Это страшно, это страшно. Пианино было закрыто, на нем стоял портфель. Я теперь боюсь, я не знаю, что мне делать. Вон там щель, там никого нету. Кто-то там шикает. Дана уже не могла сделать надо мной такой пранк. Она знает, что я очень боюсь такого. Да и она же ушла, я проверяла весь дом. Блин, я сейчас, наверное, выйду. Я вышла, вон шкаф еще открыт. И смотрите, что тут. Я не поняла. Кресло и какая-то дымка прям. Как будто набрызгали чем-то. Дезодоранты стоят не так, как стояли. Вот этот дезодорант стоял вот так и вот так. А сейчас он стоял вот так вот как-то. Тут какие-то... Я не знаю, что мне делать. Это что? Я не пойду туда. Я не понимаю, что мне делать. Тася, что с тобой? Тут аж все трясется просто. Я не знаю, что делать. Что за фигня? Кто это? Ребят, я сейчас вышла из шкафа. Я в него еще раз залазила. И здесь я уже все подняла, потому что все валялось. Я не знаю, что было. И... Короче, я не знаю, что мне делать. Сейчас были еще звуки. Что это было? Что за фигня? Тут игрушки упали сами. Я не понимаю, что мне делать. Блин, ребята, пишите мне в комментариях, что мне делать. Я не знаю, что мне уже реально делать. Ребят, я уже... 105... Я в шкаф! Блин! Ага, что
за фигня? Тут все падает. Тут в меня влетела какая-то игрушка, ребята. Я не понимаю, что делать. Я не знаю, что мне делать. Да что за фигня? За что мне-то это? Кто там? Я, наверное, сейчас выйду, я боюсь. Я не знаю, ребят, я уже приоткрыла шкаф. Я села на кресло, я выхожу, и все нормально. Пианино закрыто. Я уже заговариваюсь, я не знаю, что мне делать. Я просто испугалась. Что за фигня? Звуки просто по полу стукают. Это не я, ребята, я вам говорю, это не постанова. Может, кто в комментариях напишет: фу, постанова. Пишите мне все равно, это не постанова, мне страшно. Диван трясется. Я не знаю, что делать.